Как профессионально подготовить и покрасить дверные ручки, чтобы они не облезли через неделю. Сначала разбираем ручку и откладываем все элементы так, чтобы их не потерять. Далее 600-м абразивом обрабатываем каждую ручку отдельно до вот такого состояния. После чего сегментно обклеиваем элементы ручки в дальнейшем, чтобы избежать проблем с установкой в автомобиль. И красим сами ручки. Все прокрашено со всех сторон. Снизу, сверху, сбоку, вообще как хочешь. С торца, с внутри, вон там все прокрашено. И эта штучка тоже. Ну, она полноценно разбирала, вон там все прокрашено. И это такая же.